Всем привет! Привет, Ютуб! Солнечная Италия на проводе. Я, правда, немножко приболела. Мы, когда ездили, вы видели видео на рыбалку, у меня обгорел нос, щеки. Но, тем не менее, заболела горло. О! Выключила, а то потом Ютуб не пропускает музыку с авторскими правами. Да, иногда я слушаю «Ласковый май». Мне нравится 80-90-е годы. Какому там? 86 92 да, они были популярны. Нравится, я на этих песнях выросла, да, я слушаю попсу, а то там некоторые, ты что никому не говоришь, что ты слушаешь попсу, это не надо говорить, что ты слушаешь Рамштайн, я слушаю Рамштайн и слушаю э, Юру Шатунова, то есть как бы все по настроению идет. Ладно, девчонки, мальчишки, привет, привет, YouTube. я сегодня буду делать борщик, <coughs> не прошу прощения, потому что горло болит, погода у нас, видите, сегодня опять дождь, наверное, будет даже темновато, у меня опять на кухне. А буду делать борщик, покажу, как делаю борщик я. Я знаю, что есть много способов приготовления борща, но тем не менее я покажу, как делаю я. Потом вы напишите в комментариях, может быть, если у вас будет желание, как делаете вы. Значит, я... ну, что хотела сказать, вот я себе купила свеклу. Я ее покупала в исылунге, заплатила за нее рубль 60. Но тем не менее, я... то есть у них очень тяжело купить свеклу свежую. В основном она уже продается у них вареная. Вот, ну все, и в общем приступаем. Мясо я буду использовать а, такину, это переводится как индюшка, а, ляшечки индюшатиной, да. Мне кажется, что оно не будет настолько жирным бульон, и а, я использовала это мясо. Хотя мне нравится делать даже иногда с ребрышками. А, меня научил делать борщ а, мой первый муж, самый мой любимый, ненаглядный. Дочка, Славочка. И, кстати, многие, мне там есть, кстати, плейлист, где все видео моего мужа. Мой муж артист. Он, он поет и пел в группе "Сполохнул Шифер". Потом они назывались «Дэй Шифер". Сейчас он работает со многими другими нашими, скажем так, начинающими звездами, пишет песню, он пишет музыку и припев. А потом уже слова, или иногда его друг, с которым они постоянно этим занимаются, или он просит еще кого-то, чтобы написали слова. Я, кстати, тоже не раз написала слова на какую-то там песню. Но еще и на украинском языке, кстати. Хотя украинский язык я не знаю. Ну, так вот оно мне нравилось, как лилось, так я такие писала. Но, тем не менее, вышла, вышел альбом даже, по-моему, с моими стихами. Э, научил он меня м -м, делать борщик. Единственное, что он а свеклу обжарит. Не, он свеклу а, режет, а я свеклу тру на терку, чтобы ее было не видно потом в борщи. У меня тогда так и Сашка, и София Бушнелин. А, вот. А что кому интересно посмотреть на моего первого мужа, которого зовут Дима Богуш Димка, тебе привет, я не знаю, смотришь, не смотришь кстати, он очень популярный на ютубе я там в одном видео рассказывала, что есть он там, попался там, немножечко подвыпивший на одной из после концерта, на одной из вечеринок и там ему задавали вопросы, там он, типа, на них отвечал, и потом я смотрю там в комментариях, и даже сам автор видео написал, что там, вот, наркоман под бураном. Какой буран? Он вообще человек, который никогда не употребляет наркотики, единственное, что он может позволить себе выпить, но все выпивают, то есть не до такой степени, что прям там его в интернете расписали. Единственное, что у него хороший характер, я ему когда говорю, боже, ты видел, там, на тебя уже там, его вообще там уже перепостили, то есть как бы пост, через пост, он говорит, да видел, то есть он там уже вообще, он еще, на год точно звезда Ютуба будет. Вот, так что начал меня готовить эм, он. И приступаем. В общем, начинаю я со свеклы, я ее режу. В общем, свеклу свою я тру на терочке, как я уже сказала, на крупной. Мне так больше нравится. А, что хотела еще сказать по поводу моего мужа? Там, кстати, был какой-то комментарий давно уже, наверное, месяцев, наверное, сколько там? Я несколько месяцев сейчас разверну камеру. Несколько месяцев назад я сделала его плейлист с его видеоклипами. И там кто-то спрашивал, а вот вы не хотели, а что бы вы сделали, вернулись бы в прошлое, да, я бы вернулась, это многих спрашивают, вот если бы вы вернулись в прошлое, вы бы что-нибудь изменили бы, и все там говорят, нет, я не хочу возвращаться в прошлое, это, это такая вся брехуха, мне кажется, что ну, не может быть такое. Все равно какой-то период вы хотите возвратиться в прошлое, или же изменить свое будущее, да, или же прожить тот период, в котором вы как бы себя чувствовали намного лучше, там, да? чем вы чувствуете себя сейчас. И я бы вот вернулась, и я бы не, если бы я вернулась в будущее, а в прошлое 10 лет, я бы, не сколько там, 12 прошло, я бы никогда бы со своим мужем бы не развивалась бы сферу, никогда бы в жизни. Вы сейчас скажете, а, это, наверное, ну, потому что любовь до сих пор нет, это, да, это глубокая любовь и уважение, но, тем не менее, просто он настолько же хороший, как вот у меня Карлос, что... Между двумя выбирать, конечно, очень сложно, два человека очень раз. Но он настолько тоже воспитанный человек, очень добрый человек. И почему бы не, да, если бы я вернулась бы на эти 12 лет назад, я бы сохраняла бы свою семью, все такое. Хотя, кстати, мы там, мы когда разводились, это не было громким разводом, мы тоже так спокойненько, мы вообще так спокойненько разошлись. Даже без слов. И все. И сейчас до сих пор мы поддерживаем отношения. У нас прекрасные отношения. Мы можем перезваниваться. Мы вдвоем ездим с старшей дочке в Украину ходим вдвоем в рестораны, и точно так же мы смеемся, как 12 лет назад. То есть просто как-то так по глупости развелись, а теперь как бы чувства остыли, скажем так, осталась хорошая дружба. Но ну, если бы я возвращалась бы назад, бы я бы сохраняла бы семью, потому что я считаю, что вообще мне вот повезло. У меня вообще женихи хорошие были. Я не знаю, мне как-то везло на жениху Ну, как-то в одной степени меньше, в другой степени больше, но тем не менее, чаще уж я вы Так что я считаю, что когда говорят, вот там, нет, там все, у тебя другая семья, больше не надо ни с кем общаться, боже, у меня даже Карла с ним общается, надо по скайпу, там несколько раз было нормально, ну как, два слова на английском, два слова на русском, нормально относится, у меня стоит фотография его в зале, там, где он с дочкой, вообще, круто, вкусня. Я ничего в этом плохого не вижу. И не то, что там это какие-то там страдания или переживания. Нет, просто это такой вот человек, который в моей жизни сыграл огромную роль. И человек, которого я люблю, глубоко уважаю. И вообще, я считаю, что не знаю, просто так жизнь повернулась. Что разошли. Вот так он не женился больше. И детей у него тоже больше. Как бы нет зарегистрированных в ЗАГСе, там кто его знает, знаете, как оно ну, у артиста получается. Вот сейчас ляпну, тогда вот, посмотрим это видео, потом будет и будет меня ругать. Так, ладно, дотираю я мор... ba... горячо. Меня, кстати, очень любит Карла больше. Особенно вот когда такая вот погода плохая, начинает там горло болеть или какая-то там появляется слабость, температура, если начинает подниматься. Не знаю, почему он считает, что это борщик его приводит в себя. Ой, вкусный борщ. Хотя, по я помню, много лет назад я делала его. Потом он говорил, не-не-не-не, вкусно, я его есть не буду, ужас, кошмар. Вот, а потом как-то я ну, думаю, ну он не хочет, а себе тоже делать не буду. Вообще в Италии как-то первое, они не едят много вот, там министры или бульона, очень редко. Но это по нашим знакомым, как я замечаю. Поэтому я перестала делать. А потом как-то на меня нашло, я сделала один раз, сделала два раза. Карло! Априла Порта! Кто-то пришел. Вот. как, мы как не готовим кушать, у нас кто-то приходит. У нас по субботам, по воскресеньям постоянно много гостей.

нравится. Вот я уже нарезала свеклу. Сейчас я перейду... А, я хотела сказать, почему меня научила готовить мой первый муж, Димусик. Потому что, во-первых, я не знаю, почему у меня все женихи постоянно готовили. Я вот сколько себя помню, у меня готовили все женихи. С моим... Я не буду говорить по счету, я не буду считать, сколько у меня было мужей, я вам не скажу. Все равно догадывайтесь сами, потому что Вопросов посыпется очень много, но ну, я считаю, как говорила, кто сказала, покойная Людмила Глушенко, царство небесное, она сказала, хочет лучше будет 100, да, но сотый будет самый классный. То есть, как бы я от того же придерживаюсь, если мне некомфортно с человеком, я никогда не буду жить ради детей, да, конечно, не, не очень, конечно, приятно, когда вот попадаешь в такую ситуацию, что есть детки, и все равно приходится уходить от человека, искать кого-то, и потом эти дети видят, как мама от одного приходит к другому. Это очень плохое. Но тут же опять зависит от психики, от того, как вы подготовите ребенка к ситуации, вот. Поэтому я считаю, что лучше мне не говорить, сколько у меня было женихов, мужей, буду называть женихами, так будет проще относиться к этому видео, вот. И что хочу сказать? У меня все готовили, у меня все готовили. И Димусик тоже мой готовил, кстати, вот это вот сало, которое у меня было видео про сало, да, как я делала. Сало почеревка. написали многие в комментариях, почеревка очень вкусная. Я научила готовить моя а, свекровь первого моего самого мужа. Вот, так что теперь считайте, сколько складывается. Вот, и потом я уже научила Диму готовить эту почеревку. Он добавил там еще кушу свою, и У нас получается вообще очень насыщенный блю... оливье. А оливье у меня, та-то, что утром станет, как все наварит, оливье нарубит. Я не знаю, мне вот в этом плане везло. Вообще, в моей жизни вот этих вот два человека, вот Карлос и Димуля, это, это вообще, я считаю, что сколько раз мне посылали сверху и говорили, ну вот тебе, живи, нет, что меня постоянно куда-то тянуло, какие-то подвиги, я не знаю. Ладно, переходим к морковке. Чистим. Морковка у них уже удобно, тем, что морковка продается, у них уже помытая, но тем не менее почистить ее. Я морковку порежу. Я не буду морковку на терке тереть, потому что она потом как-то плавает там некрасиво. То есть я ее порежу долечками, она у меня будет, она мне будет долечками плавать. морковка тоже у нас готова. Теперь я перейду к луку. Лук я режу руками, я не пользуюсь вот этой вот ножом, которым пользуется Карла. Не знаю, я как-то уже привыкла, мне как-то более спокойнее, более быстрее, потом мыть этого меньше всего надо, поэтому я буду резать руку уже лук уже вручную, боже, язык заворачивает. Вот многие говорят, ой, Марина, ты такая открытая, такая искренняя, вот а что там скажут потом, ты ты сказала там туда смотрят разные люди, знаете, мне так вообще все равно, кто мне что напишет в том плане, что кто что обо мне подумает, у меня приходит очень много на, на, на канал, хороших комментариев, и действительно хороших, вот классных, то есть, я же говорю, нас не обязательно хвалить, но желательно не уважать, да, но и, и я, допустим, вот себя сама настраиваю на, только на позитив и говорю, что типа вот есть много хороших людей, которые смотрят, которые поставили там пальчики вверх, да, которые написали хорошие комментарии, оставили. Не знаю, меня тоже это как-то подталкивает делать новые видео, поэтому кто там что скажет, сосед, там не сосед. Во-первых, у меня соседей нет, Здесь в Италии кто меня смотрит, а украинские соседи как-то это, соседи, наверное, не мои, а соседи моих родителей. Поэтому мне вообще как бы, ну, я с людьми не общаюсь, так скажем. А что там они, они обо мне подумают, скажут, я не знаю. То есть, вот посмотрят они видео, они обо мне скажут. Или приеду я домой к дочке, они все равно обо мне скажут. Так что разницы я никакой в этом абсолютно не вижу. Разницы никакой абсолютно в этом не вижу. Взяла э, оле, буду жарить на оле диалима. Сделаю сначала, сначала поджарю лук. Вот, так что все равно на всех не угодишь, скажем так. Я спокойно отношусь. Рассказать, не рассказать. А что бояться? А кто-то... А, Лолита, Лолита Милявская сказала. Лучше рассказать самой, чем потом будут докапываться. Точно так и я. Лучше рассказать самой, чем будут потом докапываться. Тем более, мне нравится вести блог. Я считаю, что, не знаю, это какое-то... Не то, что даже увлечение. Мне, мне просто по кайфу. Мне просто по кайфу записывать видео, его монтировать, вылаживать его на YouTube. Пока мне это не надоело, я этим занимаюсь. Если завтра мне это надоест, я не увижу никакого как бы в этом утешения моего душ душевного состояния, я перестану этим заниматься. Насколько на, на, на меня хватит, я не знаю. Ну, до тех пор, пока как бы нормально поначалу я там, кстати, у меня мальчики спрашивали там открыли свои блоги, но я потом сделаю видео о молодых пацанятах и девчата, которые открыли свои каналы и просили о них сказать. Я сделаю видео, не сегодня, но на днях, на неделе где-то я сделаю. На месяцах. Как это, как... Я даже поначалу сделала какое-то там видео по отношению к одному там человеку. Вот, и такое, скажем, достаточно агрессивное, но это я среагировала, потому что я была как бы первые месяца на ютубе, и я не понимала, что как бы это, наверное, ну нормально, я не знаю, хотя это не нормально, но тем не менее, видео я сделала. А теперь я просто поняла, что не знаю, со временем нам приходит, со временем он приходит то, что не надо реагировать на, ну, на плохих, скажем так, малоэмоциональных людей. Все. Зачем им давать какую-то подпитку? Они сами себя сидят изнутри. Ладно, все. Тут я уже, а капусту хотела сказать. Да, вот Карла сегодня делал, у меня покупки делают. Карлос. Карлос купил вот капусту обыкновенную, да, как у нас вот в Украине, в России. Я покупаю капусту всегда зеленую, с мягкими листами. Мне почему-то нравится больше. Он сказал, что он не понял, какую и купил эту. Мне эта капуста не нравится очень. Мне кажется, что она какая-то ну, такая туговатая. Девчонки, вот уже лучок положила. Сейчас, когда он дойдет до золотистого цвета, я добавлю бурячок. Так, как только у меня лучок поджаривается, я туда бросаю свой свеклу, бурячок и обжариваю вместе. Сейчас покажу, чтобы было видно. Вот так. Обжариваю уже с лучком вместе свою свеколочку. Смотрите, как дождик у нас закончился. Все равно освещение с этими шторами немножко очень темное. Барика много ложу. Мне нравится, чтобы красный был. Карлосу нравится, когда очень много картошки. Так, что аж ложка стояла. Видите, редко, но метко я тоже на кухне появляюсь. Маслица добавить. Все время хочу научиться готовить солянку, и как руки не доходят. Обожаю солянку. Не то, что я хочу научиться, я люблю есть солянку. Мне как-то руки не доходят, самой научиться делать ее. Надо как-то себя заставить, все купить и попробовать один раз делать солянку. Потому что мне очень нравится. Особенно почему-то мне нравится есть солянку в ресторанах в наших украинцев. Не знаю почему. Как-то мне даже нравится больше, чем домашняя. Какой-то секрет у них, наверное, есть. Так, все, пока у меня жарится буряк, я. Потому что поджарился мой бурячок вместе, не будет видно, сковородка большая. Я, естественно, никогда не пользуюсь этой сковородкой дома, когда я картошку жарю, еще что-то. Я больше не трогаю сковородки Карла, но так как для Ютуба я просто знаю, что некрасиво, когда видно, что сковородка вся подертая. Это просто я, в общем, взяла его сковородку сегодня. В общем, добавляем туда бурячок в бульон. Я говорила, что я вывариваю стакина. Такину переводится как индюк. И у меня были две ляжки от Токино. Добавила туда бурячок. И вот просто морковку я нарезаю колечками для красоты, чтобы потом она плавала очень красиво. М -м -м, маленькую морковочку. Я знаю, что в борщ ложат еще и фасоль, но я фасоль не ем. Я вообще никогда фасоль не ем. Сейчас пол головы меня будет видно. Вот, никогда не ложу фасоль, потому что я фасоль не люблю. Не ем фасоль. Так, ну хватит до красоты, хватит. Так, дальше. Дальше туда, естественно, оно сейчас немножко прокипится, буквально 5 минут, и я буду добавлять картошку. Я знаю, что картошку я где-то видела по телевизору, по-моему, в программе «Обед» с Наташей Королевой. Был повар и сказал, что картошку надо обжаривать. Я никогда картошку не обжаривала, поэтому уже по привычку я ложу картошку не обжаренную, то есть обыкновенную. Не знаю, вот я не понимаю, в чем секрет. Если кто-то из вас знает, в чем секрет, что картошку перед тем, как опустить в бульон, надо обжарить, напишите. Будет очень даже интересно. Так, возвращаемся. Не знаю, что мне, наверное, плохо видно. Я нос красный, есть я обгорела, напоминаю. То есть каждый с красным носом. Я хочу сказать, я вообще большой поклонник э чеснока. Я, когда у меня э варится мясо, морковка, буряк, добавляю две головки чеснока. Ну, я разрезаю их на две части. То есть потом они легко удаляются из тарелки. Кто, кому не нравится вареный чеснок, допустим, как мне он не нравится вареный чеснок, я люблю его сырым. Вот так вот я разрезаю, и просто для запаха туда бросаю две головочки чесночка. Потом уже добавляю резанный мелкий чесночок, уже когда все у меня готово, уже вместе с картошкой, тогда я уже добавляю чесночок такой мелко порубленный. Еще хотела сказать, смотрела я на днях КВН был. Вообще мои любимые команды от КВН это уральские пельмени, и, кстати, самое любимое их видео у меня «Свидание в тюрьме». Если кто не видел, посмотрите. Слушайте, я так смеялась, у меня Карла прибежала, я со стула падала. Ну, давненько уже, наверное, около годика назад. Ну, я падала со стула вообще, просто реально. Кстати, морковка осталась, ее можно дожевывать. Я падала реально. А в понедельник, по-моему, да, был КВН по телевизору, и показывали, была команда Пятигорска. Это все, это, это команда Пятигорска, я не помню, как зовут. У меня, кстати, очень плохая, плохая вообще память тут вот на имена, там, на фамилии. Не знаю, как зовут их главную героиню. Такая полная девушка. Вот я, кстати, хотела сказать, там тоже ВКонтакте написали. Девушка написала, ой, вот я такая полная, у меня никого нету из-за моей полноты, как вы себя держите в форме. Расскажите, девчонки, оно вообще не важно, как ты себя держишь в форме, да? Вот вообще не важно. Потому что есть полные женщины, девушки, но они настолько обаятельны, в них всего столько много, у них мир вообще полная информация в голове. А есть девочки с хорошими фигурами, длинными ногами, с губами, глазками, но они пустые, что с ними не чем поговорить, да, неинтересно просто-напросто, Хи-хи-ха-ха, и дальше этого вы никуда не двинетесь. Поэтому вы не комплексуйте своей полнотой. Если вы человек добрый, достаточно чувствуете себя органично со своими мыслями, со своей душой, я уверена, вы все равно себе после рана вашего принца найдете, не все так сразу. Вот, так что хотела вернуться к Вену. И они играли там, эм, сценка же была с этим, там типа они из этого... Кавказская пленница, да? Ой, девочки, как я умирала. Я просто, я вам честно говорю, я сидела на кухне сама, еще так поздно, кстати, у нас показали поздно. Не знаю, может и в Москве была трансляция поздно. У нас вообще показали, наверное, вот после программы «Время» у нас началось. Я, я просто, я плакала. Насколько этот человек талантливый, насколько у него должно быть вообще богатое будущее. Вот я ей просто вообще желаю, чтобы у нее вообще состоялась очень громкая карьера вообще. Человек должен жить на сцене, она создана для сцены, она для театра. Я не знаю, я бы купила билет даже вот на такую, на такую артистку, за 100 евро бы пошла бы посмотреть там в ее исполнении какую-нибудь комедию. Вообще здорово. Все-таки сколько у нас много вот полна Украины и Россия талантами. Вообще завал у них, в Италии в КВН играют. Хотя тоже я уже много раз говорила, есть у них вот мои любимые телеведущие, как Павел Обанолис, я от него девочки, я от него вообще писаю. Кипятком, можно сказать, извините за выражение. Он, знаете, наподобие вот нашего Ивана Урганта, только Ургант молодой, и там какие-то там он, ну я так, для меня его воспринимаю в каком-то таком узком плане он шутит. А в Италии вот этот вот, который он уже, в принципе, и постарше Урганта, а, Павел Абануэльс, он как бы обширный у него юмор. Очень отличается юмор итальянский от, от русского, но он заставляет смеяться даже иностранцев. То есть, я не знаю... С ним программы, он за какую бы программу ни брался, он ее вообще, он ее так ведет, он ее так преподносит. И такое впечатление вот в студии, когда они ведут какую-то программу, такое впечатление вот зрителям в студии. Во-первых, зрители выводят им, как-то они участвуют в этой программе туда-сюда, э, помимо всего. И помимо того, что он как-то, они как-то чувствуют себя в студии, как в своем доме. То есть я вот с телевизора, я не понимаю, что они там где-то снимают в Риме или в Милане. Я не понимаю, что как-то это далеко от меня вообще другой мир, да, вот мир спектакля, мир э, артистов. Такое впечатление, что они все на ладони, вот рядом тебя вообще в одном шагу. То есть настолько идет восприятие с кресла от программы телевизии. То есть даже если у них есть слова паразиты, если кто-то что-то забыл, пошло что-то не по тексту, что-то не сработало, вообще настолько это все... То есть ведут себя, вот как вот я вот сейчас разговариваю с вами, у меня кружка, допустим, упала, и я там, ой, упала кружка, точно так же это... Ничего там не вырезается, все. вообще класс, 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 класс. Павлова Нолис вообще, мой любимый. Так, ладненько, а сейчас я забрасываю картошку. Борщик мой кипит, я забрасываю, бульон кипит, я забрасываю картошку. Вообще, я ее всегда забрасываю из кастрюли, что очень неудобно. Хотя я видела, есть новое приспособление, когда ты чистишь картошку, и потом есть специально, она специально с таким горлышком, чтобы ничего это не плескалось, не, не вываливалось. Но тоже как-то руки не доходят купить, а то когда там бываем, забываем. В общем, все, вот у меня уже получилось вот так вот. Так вот, у меня вот так вот получилось уже, вот моя морковочка плавает красиво картошечка и самое последнее, естественно, мы бросаем капусту. Так, значит, теперь я порубала капусту, капусту я режу под углом, я ее потом почему-то отжимаю, я не знаю, конечно, наверное, это глупо отжимать капусту, потому как ты ее бросишь в гулящую воду, Булящая, булиры, это переводится как кипяток, да, варить булиры, довести до кипчения. Поэтому я думаю, что, наверное, это глупость, но тем не менее, вот так как это я привыкла. Перед тем, как ее отпустить уже в сам борщ, я ее немножечко отжимаю. И капуста идет последняя, потому что она быстрее доваривается. Когда у меня картошка немножко не доварилась, я уже опускаю, ну, капусту. Но это я не для вас. Я знаю, что меня смотрят и взрослые девушки. Всем вам тоже мой привет. Поэтому я думаю, что наоборот, вы мне что-то напишите, подскажете, как вы делаете, может что-то я неправильно делаю. А, вот и просто рассказываю так, что, может быть, кто-нибудь откроет, И новенький, кто еще ни разу не делал, и как бы вот э, перенимет мой рецепт, потому что, возможно, я в чем-то здесь ошибаюсь. Ладно, все, поехали. Значит, добавляю я. Я просто постоянно переставляю камеру. Я боюсь, что не будет не хватать света. Но мне эта капуста, честно говоря, опять повторяюсь, мне эта капуста не нравится. Я не знаю, почему. Вот мне нравится, мне больше нравится капуста мягенькая. Так, ну и все. Теперь ждем, когда капуста будет готова, кусочек можно будет кушать. Ну и в самом конце я добавляю вот такой вот острый красный перчик, буквально вот одну перчинку две. То есть нам нравится э, пища такая немножечко острая, вот, поэтому я добавляю одну перчиночку. Так, для вкуса, для аромата немножечко. Все, и теперь ждем. Когда будет все готово, я ем с майонезом. Конечно, хочется сметаны, но я до русского магазина никак не могу дойти, хотя там, конечно, и цены очень дорого. Вот, но дело даже не в этом. Потом с йогуртом я тоже не люблю есть со сливками вот этими итальянскими. Кстати, надо будет попробовать попробовать со сливками. Вот, а так с майонезиком очень нравится майонез и в больших количествах, потому что уже, конечно, после 25 уже не позволяет съедать такое количество майонеза, потому что я люблю майонез очень сильно. И вот у меня остался. От целого моего качана вот только капусты. Я потом его, наверное, завтра, сегодня, наверное, уже нет, потому что я сегодня танцую. Кстати, там по танцам спрашивали, показать девчонки. Я покажу обязательно, просто еще рано, как бы, показывать нечего, еще все сырое в моем исполнении. Я обязательно покажу. А и вот с этого качанчика я думаю, что я завтра сделаю вот тушеную капусточку. Ну, все, на этом я с вами прощаюсь. Пока-пока!